наш есть сегодня Юхан Парц, бывший премьер Эстонии и также министр экономики и коммуникаций своего часа в этой стране. Здравствуйте. Здравствуйте. Будем разговаривать на русском, поскольку э, у вас в стране русский язык очень хорошо знают и понимают. Э, является ли это некой э, угрозой, учитывая, что Россия э, финансирует огромное количество разных институций, медиа, которые влияют на общественное мнение. Существует ли в вашей стране угроза в виде российской пропаганды, благодаря тому, что вот единое языковое пространство все же у вас тоже есть с Россией? Угрозу, наверное, слишком много сказано. Конечно, это российская или кремлевская, скажем так, кремлевская, да, кремлевская да. пропаганда, он же в каком-то смысле есть глобальным характером, его влияние или, или это, что мы следим может быть за последний год, даже больше, довольно такой удивительный феномен, учитывая, что мы, вот, мы живем в каком-то в другом глобальном селе, ну, которое связано все развитием этой технологии, интернет и так далее. Так что это в смысле он такой интересный феномен, и, и с этим должны заниматься все ответственные на э, демократический институт э, и так далее. Это, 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 это что-то новое. Мы видим все-таки, э, чем можно делать э, э, с враньем или с жжем. Это, это в каком-то мере феномен, надо найти им адекватные лекарства. Это не только эстонская проблема. Насчет Эстонии, конечно, у нас есть большая община, русскоговорящая, так называемая, конечно, которые многие из них приехали или послали во время советской оккупации, они, конечно, делали свой выбор 90-х годов. Они не монолитные, многие, конечно, из них просто смотрят русское телевидение. Их такое информационное втыкание, очень много э, эти кремлевские каналы. И, конечно, я думаю, что мы можем менять опытом, как это влияет. Например, я в своем профессиональном работе тоже смотрю этих э, передач, так называемых, чтобы просто смотреть, э, чтобы понять, что это такое. Так что это в смысле Конечно, мы не будем, но мы не в ситуации войны, можно так сказать. И, конечно, Эстония очень так крепко защищает там, слова и так далее. Несмотря даже, даже, даже этого, что это не, не какое-то слово, а это, какое как мы уже сказали, очень много такого пропаганды, вранье и так далее. Так что, если в смысле, это свободный выбор людей, и публично менее конечно у тех людей немножко по-другому которые хотят знать что такое правда и както такие объективные оценки что происходит вообще россии вы... что происходит в кремлевском украинском войне то есть вы не закрываете медиапространства от нет. русской пропаганды другими словами? нет пока нет и даже просто Конечно, есть какие-то там, там идеи или, или что э, надо что-то делать, что, но все-таки мы должны, потому что это, эти все передачи не... Э, он за свободный эфир, понимаете? Это, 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 это конечно, можно технически закрывать, но, но все-таки это, это мы не забираем. То есть делать. В мы, мы не видим такого, это за... не мы не я думаю, что да. Конечно, я понимаю украинскую ситуацию, потому что мы все-таки в каком-то смысле ситуации войны, так что это, это немножко по-другому, но у нас э, э, надо найти другое лекарство. И, конечно, для нас, насчет вот этой русской общины, э, его тоже ну, надо как-то не, не, не слишком как думать, что все-таки у нас э, 20 лет э, был такой процесс интеграции. Когда мы начали уже в 90-х, конечно, мы, мы все дали отчет, что это не какой-то короткий процесс. Потому что, понимаете, это свободные люди, особенно в свободном обществе, должны как-то делать свои свободные выборы. Но если кому-то нравится, не знаю, такой бог или не такой бог, это каком-то это свободный выбор. Понятно. Конечно, где, где мы видим недостатки, что все-таки больше надо каком-то мере как эта информация э, или, или предлагать разные возможности для нас всех русскоговорящий э, на какие-то альтернативы с э, это смысле чтобы ну, ну, конечно тогда надо конкурировать и так далее чтобы Например, сейчас, идет, сейчас идет большая дискуссия о том, что не создать ли э, такой европейский русскоязычный канал для русскоязычных людей, э, в том числе стран Европы, которые входят в Европейский Союз. Как вы считаете, ну как бывший министр экономики и коммуникации, нужно ли это? Или все же э, люди должны видеть вот такое телевидение, свободное, и вот русское, делать свои выводы? Ну, в любом случае, это все ясно. Я думаю, что вот я как я, я как я сказал, что это как довольно такой новый опыт, вот это такая лжевая пропаганда, агрессивно, как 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 его реагировать. Я думаю, что было бы неправильно в любом случае делать какую-то контрпропаганду. Это это не то. Если смотреть европейское информационное пространство, конечно, там есть разные. Переда... программу в русском языке, то же самое BBC, Euronews, сколько их смотрят, это другое дело. Я думаю, что те, которые хотят получать разных информаций, они, это могут получить, особенно сегодня, когда мы живем время интернета, так что, так что здесь я думаю, что правильную такую стратегию, что должна был делать демократическое общество, еще надо работать с этим. В Эстонии, например, у нас есть публичное общественное телевидение и радио, и, и они не, ну, независимые в своем, они как это, независимые институции, у них есть своя миссия в свободном обществе, и они решали открывать специальный русскоговорящий канал на русском языке. Конечно, это надо делать, это не какой-то Контрпропаганда, но все-таки надо делать профессиональную журналистику, конечно, потому что это, я думаю, что самая большая ошибка, что мы вообще можем делать. Вот и, и смотреть на такую э, ситуацию или, или развитие этой ситуации, э, связанное вот с агрессивной э, стратегией в Кремле, чтобы мы как-то ответим в то же самыми методами. Потому что это, я думаю, что, наверное, кто-то хотят, потому что все-таки мы все-таки демократическая цивилизация должно все-таки защищать главным образом такой свои фундамент, свои ценности и так далее. А не, исп... не, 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 не это тоже как интернет в глобальном перспективе. Сколько разных дискуссий в тех государствах, которые там, диктатурные или авторитарные, вот, как регулировать интернет. Там можно использовать разные, я был много таких глобальных дискуссий, Вот они могут использовать а, там, аргументы, что вот, у нас должна говориться какая-то безопасность в гиберпространстве. И для этого надо в каком-то мере делать цензуру и так далее. Но а диктатуры уже научились случае, пользоваться да, современными инструментами, я думаю, что в том числе что ни в интернет. коем случае нельзя лимитировать но человеческие права и свободу, используя вот вот этот тот же самый аргумент, мы должны защищать эти права и свободу, но найти такие возможности, как ответить на такие действия, ну, как мы если мы говорим об этом пропаганде или или войны, как мы ее называем, которая вот идет не только в направлении Украины и и, и направлении Эстонии. Честно говоря, мы этому довольно привыкли, потому что почти 20 лет, но не, не все время, но все-таки, э, как как, как, когда надо было, что Эстония была каком-то нехорошим таком государством для внутреннего потребления, тогда всегда нашли какие-то такие новости, вот, что но ну, какие мы фашисты, Слушайте, мы уже так привыкли, так что, вы что мы, больше, чем мы уже фашисты 50 лет, так что это, это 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 никто серьезно не возьмет, понимаете? Это это же какая-то мера. Я, я смотрю этих передач. это слушайте, давайте говорим как как нормальные люди. Это сумасшедший дом, слушайте, этого невозможно взять серьезно, что они там говорят, что они дискутируют, там разные подходы. Это в принципе это, конечно, философически мы можем здесь. Как вы, как вы отвечаете на эти обвинения в фашизме? Потому Слушайте, что нас нет, это э... очень э, обычно ранит, мы пытаемся сказать, нет, нет, мы не фашисты, и все равно эта истерия, э, ну, она на очень высоком уровне сохраняется. Слушайте, это как так... вы на это отвечаете? Ну, как вы понимания? отвечаете на такой вопрос? Вы уже закончили утренний коньяк пить каждый утром после... Слушайте, как вы ответите на этот вопрос? Но этого невозможно ответить, понимаете? Это абсурдно. Понимаете, если вы уже начинаете аргументировать, что вы не фашисты или вы не, я же не выпи коньяк, это же не вечером, а э, что вы говорите о а утреннем коньяке, уже почти вы пол вины взяли к себе, понимаете? Да. Так что я думаю, что на абсурд ни в коем случае не надо отвечать э, абсурдом. Конечно, в каком-то мере мы знаем, э, кого он адресован. никто за нормальном если мы многороз евро, европейское пространство это никто не возьмет серьезно понимает я могу говорить конечно с эстонской публики но я думаю то же самое э... да, потому что но... ситуация такая если мы смотрим вот сегодня это же не проблема что вот не только проблема что вот есть этот кремлевская украинская война но в э... Они же искали возможности такого, такого агрессивного противостояния между Западом и и, и Это же их главный такой тезис в этом пропаганде. Украина в каком-то мере является таким методом или и никто серьезно. Объектом. Я, я, думаю, что вот были мы очень много видели за последние 20 лет, что вот все-таки такая европейская цивилизация базируется на каком-то на на здравом смысле и и good will. Как это? Да. Хорош, Хорошая воля, что. Да. А сегодня уже поступала ситуация, что даже ну, большая часть европейского общества поняла, что э, они просто э, элементарно враньё, в, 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 э, как это... Да, но в ситуации с Украиной европейское общество и вообще западное общество тоже повторяет тезисы русской пропаганды и говорит, да, кстати, Украина, обратите внимание на своих фашистов. Поэтому мне кажется, что э, все же русская пропаганда, она мы недооцениваем ее влияние на западные умы, поскольку Russia Today и многие другие, разные институты, эксперты, это огромная сеть влияния на Западе тоже, не только на русскоговорящий сегмент. Сталкивались ли вы с такими ситуациями? Очень много. За 20 лет, если мы смотрим всю эту историю, после там, советской оккупации, это довольно часто потому что несмотря даже ситуации в России в 90-м году, потому что там был уже какой-то демократический период, даже в это время, в Ельцинское время, начали использовать вот этот нас русскую общину в каком-то мере какая-то ну, пропагандистским орудием или, или в дип дипломатических торговля, что, слушайте, смотрите, что у вас там в Эстонии, а что вы говорите что в нашем прав человека в России, если у вас там эстонцы кушают русских или, или ну, да. По, да, поставим да, на скобка, да. понимаете? Да. Конечно, но мы много работали на дипломатическом уровне, чтобы вот объяснить реальную ситуацию. И для, конечно, для западной цивилизации, для, конечно, для этого есть много институций разных разных родов. Я думаю, что это в, в, с точки зрения Украина, не только правительство, или, или, или э, все должны очень координированно работать э, вот с этим Западом институции, дать, дать им возможность э, получить всю правду. Я считаю, очень субъективно мнение, что вы эту работу делаете довольно хорошо. Я честно говорю, может быть, я отношусь к теми людьми, политиками, бизнесменами, публичными лидерами разных обществ но репутация Украины в этом смысле очень высокая. Вот что они говорят правду, они борются за свою независимость, яс, очень ясная, очень мощная позиция выражена народу, воля воле народа на Майдане. Не забыли, оранжевые революции, понимаете, это очень... Вот это, Такие аргументы э, га, работают э, в нормальном демократическом обществе. Это, слушайте, никто серьезно этого возьмет этот полтовню что там какой-то э, CIA организировал да, Майдан и, и, и у НАТО есть там какой-то хитрый план идти ближе к русской границе. Слушайте, это, это, это абсурд, это сумасшедший дом. Это, мы должны говорить, как это, это реальность. Это абсолютно неадекватно. Хорошо, расскажи мы, это. Же, мы же живем в 21 веке, и, конечно, очень много э, случится в мире, знаешь, разные кризисы да. и так далее. Но все-таки, глобально мы, мы, мы должны говорить, и, и, что, что, какая будет мир через 10-20 лет. И здесь есть своя объективная логика. Это абсолютно неадекватно, которым базируется эта агрессивная стратегия. Если это абсолютно неадекватно до 21 века, и я могу это очень легко аргументировать, то значит, мы сегодня еще с вами не знаем, сколько эта ложь может твориться, Может быть, день, а может быть, 10 лет. Знаете, это еще не ясно. Но если смотреть в таком большом историческом перспективе, ну, это вопрос не очень важно. Конечно, для нас, которые каждый день живет, это важно, но понимаете, на лжи не можно строить э, общество, государство, жизнь человека, человеческого общества на 21 веке. Это должны все диктатуры учитывать. Лю, любой, где они находятся. Это не какая-то американский империализм. Это для идиотов говорят, понимаете, что вот Хорошо, вид, ли это, вид, вы понимаете ли, ли видит это. ли Эстония военную угрозу со стороны Российской Федерации, Тоже учитывая, у... что самолеты пересекают да. воздушное пространство, зафиксирован не один такой случай, и многие другие вещи, поскольку граница, которые можно расценивать как вызовы. Расцениваете вы, расцениваете ли вы это как угрозу и расценивают ли это как угрозу ваши партнеры по НАТО и Европейскому Союзу? Э, Честно, ответ то, что э, такой э, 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 директ да. угрозы, не, конечно, нету. Но да, что может? изменилось? Вот мы должны дать адекватную оценку. Изменилась вся архитектура безопасности в Европе. Это изменилось. Если это изменилось, в смысле то, что вот эти, да. э, это, это все ясно, значит, нам надо переоценивать э, э, те э, стратегии безопасности, которые мы договорились в 90 году с эстонской с точки зрения, когда мы вступили в НАТО и так далее. И с этой с точки зрения, конечно, мы должны делать некие изменения, дома, в Эстонии, я думаю, что наши соседи и так далее, но и в НАТО. И сегодня мы, мы, в НАТО очень много реальных изменений. Понимаете, было большое решение в Вельсе да. в сентябре, в прошлом году, и сейчас мы это выполняем. И, конечно, будут дополнительные эстонских войсков будут разные войски других наших партнеров. И это ничего, слушайте, не криминального. Или, или никто не хочет нападать куда-то. Просто нам надо оценивать эту ситуацию. И самое важное, нам делать, делать шаги, чтобы показать серьезность и адекватность коллективного Безопасности, системы коллективной как вы, как безопасности. Как вы считаете, насколько НАТО оказалось готовым к такому, ну по сути, новой холодной войне с Россией? Гибко ли реагирует на события НАТО? Сегодня, когда это все началось, конечно, это все было для, для всех, я думаю, что в каком-то мере эта э, кремлевская украинская война была в каком-то мере как пар, черная, утка или как это, вот, да, это это, фактор никто не мог предвидеть это случится в мире многих много много мы не знали этого но он все-таки был каком триггером или двигателем вот этих и конечно никто не был готов это во-первых но если смотреть то это готовность тоже какой-то относительно потому что если смотреть что э, мы достигли за год, в рамках НАТО. Я думаю, что это, с моей точки зрения, больше, чем мы могли ожидать, когда вот начали эти события в Крыму и так далее за год. Так что все это смысле НАТО реагировало. Система вообще коллективной безопасности. Вот если смотреть это развитие после совпада Советского союза и окончания холодной войны и так далее, конечно переоценивали мышление безопасности, потому что мы же видели все такое партнерство вообще там в большом более большом пространстве и так далее. И, и этот черная утка, который я так называю, был причиной, что надо переоценивать и, и сейчас этот процесс идет. И, конечно, чем больше вот такие угрозы развиваются, мы же не знаем, как они могут развиваться. Там сценарии Хорошо, давайте, давайте за Мы должны делать больше поставок, больше поставок. Потому что, понимаете, и, и конечно, я, я здесь не хочу, но я повторяю больше мысль бывшего государственного секретаря Гондалиса Райса, который вот где-то в марте в прошлом году, когда Крым начался. Сказал, что вот там у него спрашивали, у, не, у нее спрашивали, что вот как, как вы думаете, есть возможность, что Россия использует ядерное э, оружие? оружие? И, и ее ответ, и он очень опытный, очень э, грамотный, э, сказал, что всегда остается какое-то, знаете, потому что люди может идти шума, понимаете? если мы знаем, как функционирует власть любых таких режимов, как мы следим у нас и восточной соседи. Так что с этой смысле должна западная цивилизация учитывать это. Конечно, нам ни в коем случае, не знаю, как-то слишком перереагировать но все-таки надо делать адекватные шаги. Я думаю, что сегодня мы можем констатировать, что эти шаги были более адекватные, чем мы ожидали год назад в Эстонии и в нашем регионе. Хорошо, спасибо вам. Юхан Парц был гостем нашей программы, бывший премьер Эстонии, бывший министр экономики и коммуникации. Дякую, что были с нами. До наступных встреч.